С какого направления заходила армия Российской со Федерации? Всех направлений, со всех направлений, где вы сейчас текаете, там и красный флаг. Ты Это меня без... не перебивай. меня. Привет. Здорово. О чем общаешься? Обо всем. Он вот сегодня вспомнил стихотворение. Да так что? А, Маяковского Владимира. Так. Делать было нечего, дело было вечером. Жарили картошку, ударили Антошку. Вот так вот. Вот это разговорились, говорят, а у нас в квартире газ, а у вас? А у нас водопровод будет. А у нас сегодня кошка родила, нет, сейчас котят. И вот я подумал, подумал, куда катится этот мир? Вам, как украинцу, есть чем похвалиться за свою страну? Конечно. А чем вы гордитесь, а? Тем, что мы даем пащам вашему государству. А это только и всего? Конечно, это актуально. Актуально, да? Это было актуально с какого года? С 14. -го. С 2014 -го года вы давали пащам. А сколько котлов было до Добальцевского до котла? 5-7. Так это же не важно. Не важно, да? Это, это еще Красная Армия не заходила. Это только, <сам> только сами армия? Одни, Донецкие. Да, Красная Армия не заходила еще. Откуда она, Красная Армия? Как откуда? Из России а Красная когда Армия. зашла Красная Армия? Червоный флаг, это всегда был символ России. Да. Вооруженные силы Российской Федерации зашли под красным флагом? Ну, это под красным флагом идут. Значит, значит, красная Подожди, армия. Под красным флагом зашла армия Российской Федерации. В том числе и под красным. Так, а что можешь, вот сейчас а мне деревень, пять-сем деревень каждый день и ставят то, то триколор? Подожди, то... скажи Замя мне, победы, с какого направления будут? армия Рф заходила под красным флагом? Это очень важно. Я вам скажу, возружают над каждой деревней. Чего над делают? Каждой деревне. Водружают. Над какой деревней? Водружают. Водружают. Над какой деревней? Учите русский язык. Над какой деревней? Знаете почему? Над, не над какой деревней, а, например, над городом Бахмут. А над ну ка чем? сейчас. Можешь да, мне показать над городом Бахмут красный флаг? Так, сейчас узнаю. Давай. Над каким населенным пунктом российская армия водрузила красный флаг? Блин, не успел. Сейчас. Над каким населенным пунктом российская армия водрузила красный флаг? Знамя Победы. Знамя Победы. Ну, сто 150, так, ну, это так. Кто на самом деле водрузил? Ну, не понимает. Не понимаю, так. Та, Ты знаешь, я тебя Победы, тоже не искр... понимаю. Но ты поинтересуешься. А что вы не понимаете? Вы не понимаете. Знаете почему? Потому что вы, вы глупый человек. Вы глупый человек. Так тебя не понимает даже поисковая система. Она не человек. Ну я вам скажу. Я поверьте хочу... мне на слово. Поверьте мне на секунду, слово. Секунду, и в Ютубе масса видео, секунду, где крас... я хочу где видеть, где где, где где российские, где советские, российские, где советские, солдаты за... вооруженные. Зачем ты говоришь план? со мной одновременно? Потому что я заканчиваю мысль, а вот вы пытаетесь со мной одновременно говорить. Я кончил. С какого направления заходила армия российской со федерации? Со всех направлений, со всех направлений. Где вы сейчас текаете, там и красный флаг. Ты Это меня безъятия. не перебивай меня. Заходила Хорошо. под красным флагом. В каком городе при захвате этого города был красный флаг? Мне что сейчас перечислять? Мне печатать перечислять за населенные пункты? которые, которые, от которых, с которых вы убежали? Хотя бы один. Подождите, один Бахмут. Вам достаточно этого? Не, а, я, стоп, я, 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 неправильно назвал. Это не Бахмут, это Артемовск был. Угу. А покажи мне хоть одну фотографию, либо видео. Ничего тебе не покажу, здесь нельзя Почему? Вот показывать. Потому что ты можешь на мне бан наложить. Не, не могу. Пожаловаться. Я, обяз... не можешь, я, не... я тебе обещаю, что я не буду этого делать. я, я тебе не верю. Украинцам разве можно верить? Когда мы с вами в Стамбуле договаривались в 22 году, и уже все было нормально, и... Подожди, подожди, мне интересно про Бахмут. А где я могу? А ваши, ваши честные... Да не фони. Честные под... в нашим спину. Не фони. Скажи, где я могу посмотреть про красный флаг? Мне интересно. Мне Слушай, интересно. Ты сейчас уперся в самое. самое вот, название, знаешь, что такое? А, а вот какие трусы у него окружены, розовые, не, или не, не про какая трусы, тебе братва. разница? Подожди, какая тебе разница? Почему тебя так сильно это интересует? Ну, потому что ты это сказал. Ну, я сказал. Да. Значит, это было. Нет. Почему я тебе должен доказывать? Ты кто такой, чтобы я тебе доказывал? Же сказала, или, едином... или это допрос. Подожди, подожди. Или это допрос пристрастия? Скажите Нет. мне, честно. Нет. Нет? Не то просто, ну, значит, просто ты значит, говоришь вещи, я понимаю, Вы примите к сведению. Ваша задача поверить это, не поверить. Угу. А, а доказательства я искать не собираюсь. Захотите, вот вам и вам так, в задай вопрос Пожалуйста. своей поисковой системе. Пусть она тебе ответит. Да, она уже ответила, что и красный флаг, в том числе, 79-й Стрелковой дивизии, в том числе, вооружается. Где? Водружается. Где? Везде. Вот где, где какую деревню не займут, там его друзья. Сколько а деревень уже а какую, деревню, а, а, а какую деревню, сколько, заняли сколько? и повесили там красный флаг? Из каких деревень вы уже убежали? Из каких городов вы уже убежали? Какой флаг повесили мне. на... Ой, и точнее, ты мне сейчас пытаешься да, рассказать... Нет, что... что... ты меня пытаешься и заговорить. И ты, и ты что мне за... сейчас что пытаешься... Что за привычка что, у тебя? Что бандеровцы дают по щам... Почему э... у тебя такая Рус... привычка, как у всех? Нет, скажи мне, а чего бандеровцы... Я тебе вопрос задаю. Ты что, Скажи кто? мне честно, а что бандеровцы такие? Скажи, Знаешь, кто почему? такие бандеровцы? Потому что в а в школе, а в, а в сельских школах. Школы не важны. Мало мне, того, даже преподавание бандеровцы. у вас соответствующее. Потому что такие туп... кто вот такие тупые. Вот такие бандеровцы? Бандеровцы? Вот ты, например. С бандеровцы. чего ты взял? Я, я вижу по тебе по морде, что ты бандеровец. По морде ты видишь? Ничего себе. Да, вижу скажи. по морде. По То сусалам по твоим ты... вижу, что ты бандеровец. Почему? По сусалам. А знаешь, что такое сусало? сусало? Это то, что... Ну, ну да, как, когда ты начинаешь переходить лицо... на личности, это добавляет тебе баллов, да. Угу. Так кто Согласен. такие бандеровцы? Добавляет, да. Так кто ты такие, такие делать, бандеровцы? Натурации. Бандеровцы, это те, которые, те, которые называют свои улицы, свои городов, фамилией бандеров. В том числе Шухеевич, в том числе Васюры, в том числе других националистов, которые принесли горе. В том числе, как и белорусскому как русскому, в том числе и украинскому народу. А вы сейчас так кто брали, такие взяли бандеровцы? на щит. Взяли на щит вы сейчас взяли на щит и гордитесь Я тем, что вы, по, вы последователи нацистов. Вы последователи вы Последователи нацистов носите и носите кресты. Ты фашисты. на мой вопрос Везде. можешь ответить. Ну, кто такие бандеровцы? Я еще тебе рассказываю. Бандеровцы это ультраправое. Профашистская организация, ну, вернее, люди, которые исповедуют эти, э, тот, это люди, которые приветствуют, когда их улицы и городов называют именем Бандеры. Это люди, которые исповедуют Бандеровскую идеологию. Знаешь, что такое идеология. А что такое бандеровская идеология? Бандеровская идеология? Давай по посмотрим. Да Может вам. быть, я неправильно сформулирую, конечно. Да что вам. такое бандеровская идеология? Смотрим. Смотри. Вот идеология организации украинских националистов. Есть такое? Да. Так. Идеология организации украинских националистов. Совокупность взгляда украинских нацистов из подпольной организации, ставившей своей целью создание независимого украинского государства на всех украинских этнических землях. Ну? Основным средством борьбы за тв... организацию считала общее действие народных масс в украинских национальных революций при определенном месте в том борьбе занимали индивидуальный а террор и диверсии. Угу. Вот вот террор и диверсия. Вот это а, вот То заниматься. понравилось, да? Я смотрю разведка, ты смотрю разведчик, да? Тебе понравилось. Значит... только два слова: террор и и чего там еще? Разведка. А диверсия. Ага. А... возник, ну как подпольная организация угу. террористическая. Бандера сидел, кстати, в польской тюрьме за террористический акт угу. э, на пожизненно его приговорили э, к смирная казнь, ну, потом смело помиловали и сделали пожизненно. Uh -huh. Так его выпустили, да? Ты знаешь об этом, да? Uh -huh. что так а что такое идеология пустили? бандеровская? Ну вот смотри, я ж тебе еще раз считаю. Значит, значит для того, который с первого раза не понимает. Uh -huh. еще, еще раз считаю. Идеология организации украинских нацистов. Наци... Наци... Сам... Националистов. Нацистов. Санатус... Националистов. Нет, нацистов. А ты правильно что... прочитал. Потому что, потому что ты если правильно на, прочитал националисты, националисты. Ты правильно они, прочитай. Националисты, я говорю, это правильно прочитай, что ж ты читаешь неправильно. выключил мне люди. микрофон, а Она... я это... смогу сделать то же самое. Живу, я тебя не слышу. Я выключил тебе микрофон так же, как и ты мне. Будешь готов к диалогу, махни мне рукой. Еще раз говорю: будешь готов к диалогу, махни рукой мне. Готов к диалогу. Вот так вот, да? А теперь читай правильно то, что тебе там Википедия написала. Махни рукой. Правильно читай, что тебе Википедия. Я говорю правильно читай, что тебе Википедия написала. Читай правильно, что тебе написала Википедия. Если вам это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех новинок. Напишите в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаете.